अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता खुतबे में मैंने सूरह फातिहा की आयत इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन की हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तफसीर के हवाले से वज़ाहत की थी। Бисмилляхир-рахманир-рахим. Хазур говорит, что в своей последней пятничной проповеди я объяснил смысл аята «Ияка нa'буду ва ияка настаин» «Тебе одному мы поклоняемся и к Тебе одному взываем о помощи». И объяснил его посредством толкований обетованным Мессией, мир ему. Великой милостью Аллаха к нам является то, что Он даровал нам способность уверовать в имама времени, посредством которого мы узнали глубокий смысл священного Корана и его толкование. После этой пятничной проповеди, говорит пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, пришло много писем, в которых люди пишут, что благодаря толкованиям этого аята обетованной Мессии, мир ему, они обрели глубокое понимание смысла слов «Ияка нa'буду ва ияка настаин» «Тебе одному мы поклоняемся и к Тебе одному взываем о помощи». Они пишут, что, размышляя над этими словами, они получили такое наслаждение в молитве, которое невозможно описать словами, и они продолжают испытывать это наслаждение. Некоторые арабоговорящие мусульмане Ахмади написали, что хотя они уже прочитали книгу обетованного Мессии, мир ему, чудо Мессии, но благодаря этой проповеди они обрели такое глубокое понимание этой молитвы «Ияка нa'буду ва ияка настаин», словно они и не читали этой книги. Да, описания обетованного Мессии, мир ему, являются такими писаниями, которые мы должны читать снова и снова, потому что при каждом прочтении для нас открываются все новые и новые познания и тайны. И поскольку в прошлой проповеди речь шла об этой молитве и была затронута тема мольбы в месяц Рамадан, который идет сейчас, все это еще больше трогает сердце. जिसमें हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया था उसका खुलासा मैं बयान करूँगा। Эта тема мольбы и ее толкование обетованным Мессией, мир ему, будет продолжена и в сегодняшней проповеди, говорит Хазур. Сейчас я изложу краткую суть цитаты из Писания обетованного Мессии, мир ему, который я привел в прошлой пятничной проповеди.
Его слова «Ияка набуду», «Тебе одному мы поклоняемся», являются побуждением к обретению совершенной искренности и абудията, то есть пребывания слугой Аллаха. А его слова «Ияка настаин», «К Тебе одному взываем о помощи», являются указанием к обретению силы, стойкости и твердости в вере. Потому что силу и стойкость в вере можно обрести только при помощи Всевышнего Аллаха. И если нет силы и стойкости в вере, то человек не может стать истинным слугой Аллаха. Это означает, что даже сами попытки человека по совершению поклонения Всевышнему Аллаху невозможны без помощи самого Всевышнего Аллаха. Без помощи Всевышнего Аллаха через несколько дней его поклонения станут нерегулярными, его сердце не будет испытывать никакого наслаждения в молитве, и он утратит интерес к поклонению. Некоторые люди пишут мне, говорит Хазур, что в месяц Рамадан из-за его особой атмосферы у них появилось особое внимание к поклонению Аллаху. И их охватывает поток поклонений, но они опасаются, что когда Рамадан закончится, они вернутся к тому прежнему состоянию, в котором они были до него, и их молитвы утратят наслаждение и вкус. Когда в особой атмосфере Рамадана у вас появилось особое внимание к молитвам, говорит Хазур, и Всевышний Аллах научил вас молитве для обретения интереса и особого желания поклоняться Всевышнему Аллаху, а также силе и стойкости в поклонениях, то вам нужно как можно больше читать эту молитву, чтобы вы всегда испытывали это наслаждение от молитвы и всегда выполняли свои обязанности искренних слуг Всевышнего Аллаха. Без стойкости невозможно стать истинным слугой Всевышнего Аллаха. Что именно является важным для человека после того, как он обратил внимание на то, чтобы стать истинным слугой Всевышнего Аллаха и просит у него стойкости в поклонениях, говорится в той цитате из Писания обетованного Мессии «Мир ему», говорит Хазур, который я прочитал в прошлую пятницу, и в которой говорится, что верующему нужна сила и твердость в вере, и он должен знать, как их можно обрести. Потому что если человеку не указан путь наставления к тому, чтобы стать истинным слугой Аллаха, то он будет блуждать во тьме и не будет знать, что такое абудият, то есть пребывание слугой Аллаха, и какого рода абудият он ищет, и какого рода поклонение Всевышнему Аллаху он должен совершать, и что именно он должен просить у Аллаха, и каких путей он ищет, чтобы идти по ним. इल्म और हदायत की तलाश के लिए ईद नसरात की दुआ कीजिए। इसलिए अल्लाह ताला ने हमें ये दुआ सिखाई। Обетованный Мессия, мир ему, в этой связи говорит, что человеку необходимо читать молитву «Ихдинас сират», то есть «Веди нас». Всевышний Аллах научил нас этой молитве, чтобы сделать благословенными усилия человека его поклонению Аллаху, дабы искренне поклоняющийся имел возможность всегда придерживаться путей снискания наставления Аллаха. Так что молитва «Ихдинас сиратуль мустаким», «Веди нас путем прямым», является необходимой для обретения стойкости, силы и твердости в поклонении и знании. И вместе с тем человек обретет постоянство в поклонении Всевышнему Аллаху. Согласно словам обетованного Мессии, мир ему, суть этих трех молитв «Ияка набуду ва ияка настаин», «Тебе одному мы поклоняемся и к Тебе одному взываем о помощи», и «Ихдинас сиратуль мустаким», «Веди нас путем прямым», заключаются в том, что истинно верующий и искренне поклоняющийся человек не должен прекращать прилагать усилия до тех пор, пока не достигнет предела искренности и предела приложения усилий и способности понять наставление. И он никогда не должен считать, что уже обрел спасение или достиг своей цели, и что прошел все пути обретения любви Всевышнего Аллаха.
Он не должен прекращать усилий по обретению все более высоких уровней любви Всевышнего Аллаха, обретение которых должно стать главной целью верующего. जब ये सोच एक मोमिन की हो कि हमने आराम से नहीं बैठ सके जब तक इन रास्तों पर नहीं चलते, तो फिर ऐसे मोमिन के कदम आगे बढ़ते हैं। फिर मस्जिदों में दिल लगते हैं, फिर नमाजों की हिफाजत की फिक्र होती है। И когда верующий живет с такой мыслью, что он не будет прекращать своих усилий и будет продолжать идти по пути обретения любви Бога, то он будет продвигаться по этому пути все дальше и дальше. Его сердце полюбит пребывание в мечети, и он будет оберегать свои молитвы и будет держать пост в месяц Рамадан должным образом, и у него сохранится интерес к поклонению и после Рамадана. Как я уже сказал в прошлой пятничной проповеди, говорит Хазур, в груди верующего должен гореть огонь веры, и он должен стараться обрести этот огонь. В прошлой пятничной проповеди я уже привел какую-то часть разъяснений смысла слов «Ияка на'буду ва ияка настаин». «Тебе одному мы поклоняемся, и к тебе одному взываем о помощи», которые дал обетованный Мессия, мир ему. А сегодня, говорит Хазур, я представлю вам глубокий смысл, значение и суть слов молитвы Ихдина сират аль-мустаким, веди нас путем прямым, в свете толкования обетованного Мессии, мир ему, из которых станет ясно, насколько всеобъемлющей является эта молитва, и кто эти люди, способные и достойные обрести наставление, и кто те люди, которые знают о тех путях, идя по которым они могут обрести наставление, и они стараются идти по этим путям. उसे पता चलता है कि हिदायत पाने के काबिल कौन लोग होते हैं, वो कौन लोग हैं जिन्हें हिदायत पाने के सही रास्तों को पता चलता है और उन रास्तों पर चलने के लिए वो कोशिश करते हैं. Обетованный Мессия, мир ему, в этой связи говорит в своей книге «Чудеса правдивых», написанной на арабском языке. जिसका तर्जुमा पढ़ता हूँ, आपने फरमाया और इस सूरत में यानी सूरह फातिहा В этой суре Аль-Фатиха Всевышний Аллах учит своих слуг мусульман, он как бы говорит: «О мои слуги, вы уже видели иудеев и христиан, остерегайтесь же тех дел, которые они совершали, и крепко держитесь за верь в мольбы и стойкости. Не забывайте благодеяний Всевышнего Аллаха к вам, подобно иудеям, чтобы не обрушился на вас его гнев. И не оставляйте истинных знаний и молитв, и, подобно христианам, не проявляйте лени в поиске Божьего наставления, чтобы не стать заблудшими». Словами этой молитвы Всевышний Аллах побуждает верующих к снисканию наставлений, указывая на то, что стойкость наставления невозможно сохранить без плача и рыданий перед Всевышним Аллахом. Хазур здесь поясняет, то есть обретение стойкости и твердости в наставлении невозможно без мольбы и рыданий перед лицом Всевышнего Аллаха. हदायत पर साबित कदमी जब तक मुस्लिम मिजाजी से दुआ नहीं करोगे, गिरियाजावरी नहीं करोगे, ये मुमकिन नहीं है. फरमाया मजीद बरां इस तरह भी इशारा है कि हदायत एक ऐसी चीज़ है जो खुदा ताला की तरफ से ही मिलती है और जब तक के खुदा ताला खुद रहनुमाई न करे. Далее обетованный Мессия, мир ему, говорит: более того, в этой молитве указывается на то, что наставление является тем, что можно обрести только благодаря Всевышнему Аллаху. И до тех пор, пока сам Всевышний Аллах не указывает человеку прямого пути и не включает его в число наставленных, человек не может обрести наставление. Затем говорится, что наставление не имеет пределов, и что человек может дойти до него только посредством ступеней мольбы. А тот, кто прекратил молиться, потерял свою лестницу, ведущую к наставлению. Вне всякого сомнения, наставления достойны получить только те, языки которых постоянно поминают Аллаха, и они взывают к Аллаху с мольбой и постоянны в этом. ये कभी न छूटे. तलबे हिदायत में सुस्त न हो. Это является указанием для верующего, ищущего наставления. Человек не должен прекращать крепко держаться за верь в стойкости в молитве и не должен проявлять лени в снискании наставления, чтобы не стать заблудшим.
Помните, что стойкость наставления невозможно обрести без мольбы и рыдания. Если вы не будете взывать с мольбой к Всевышнему Аллаху, то пути наставления будут закрыты для вас. Потому что человек не может обрести наставление своими силами. Это дается только Всевышним Аллахом. Затем обетованный Мессия, мир ему, говорил, что наставление не имеет пределов, и человек не должен думать, что он уже получил наставление и обрел то, что должен был обрести. То есть, достигнув какой-то степени наставления, человек не должен считать себя совершенно наставленным. Для наставления нет пределов, и человек постоянно совершенствуется, идя вверх по лестнице, по ступеням молитв. Истинно верующий всегда должен помнить о том, что одновременное поклонение не может стать способом обретения наставления. Более того, истинно наставленными являются только те, кто постоянно поминает Аллаха и взывает к Нему с мольбой. В эти дни Рамадана, когда мы обращаем особое внимание на напоминание Аллаха и на мольбы, мы должны стараться сделать это своим постоянным обычаем, чтобы мы шли все дальше и дальше по пути наставления и обрели высочайший уровень наставления. Затем, раскрывая для нас смысл слов Сират аль-Мустаким, прямой путь, обетованный Мессия, мир ему, говорил. В арабском языке слово «сират» означает «прямой путь», то есть все его составные части находятся на своем месте и по отношению друг к другу занимают верное место. Хазур поясняет. В прямом пути нет никакого искажения, никакой кривизны, ничего такого, что может вызвать беспокойство человека. Этот путь является ясной и прямой дорогой, ведущей человека к его цели, а не той дорогой, которая имеет разветвление, ставящей человека в тупик, когда человек не знает, куда же ему податься, налево или направо. Более того, этот прямой путь ведет его к главной цели, которая является встреча с его Богом. И такой путь называется сират, то есть это тот путь, который предупреждает человека обо всех опасностях и указывает ему направление движения. जहाँ मुड़ना है वहाँ मुड़ने की तरफ रहनुमाई करे फिर आप अलैहिस्सलाम इहदिना सिरातल मुस्तकीम. Затем обетованный Мессия, мир ему, разъясняя истинное значение слов «Ихдина сират аль-мустаким», «Веди нас путем прямым», говорил. Суфий толкует слова «Ихдина сират аль-мустаким» как фана, то есть умирание, небытие, исчезновение. То есть душа, ее жар и все намерения человека, вступившего на этот путь, становятся целиком посвящены Всевышнему Аллаху, и все его личные страсти и желания и чувства словно умирают. Некоторые люди, которые не оказывают предпочтение желанию угождать Всевышнему Аллаху перед собственными желаниями и страстями, страстно желая этого мира, чаще всего покидают этот мир, будучи как раз неуспешными в достижении своих желаний и намерений в отношении этого самого мира. В молитве, сутью которой является мольба, обращенная к Аллаху, которая является самым великим именем Всевышнего Бога, это имя, Аллах, стоит в самом ее начале. А самым великим именем для человека является истикамат, то есть стойкость в вере. Слова «великое имя» означают то средство, благодаря которому человек обретает совершенные качества. इंसानियत के कमालात हासिल हो सकते हैं या उनकी तरफ कदम बढ़ सकते हैं. बस जब ए दिन सिरातुल मुस्तकीम की दुआ इंसान करता है तो अल्लाह ताला के अहकामात को भी सामने रखना होगा, अवामर और नवाही को भी देखना होगा, कौन से करने की बातें करने की बात नहीं करने. То есть, если вы будете постоянно в своих обращениях с мольбой ко Всевышнему Аллаху и будете продолжать идти по пути, ведущему к Нему, вы сможете обрести совершенные человеческие качества. Когда человек читает молитву «Ихдина сират аль-мустаким», «Веди нас путем прямым», он вместе с этим должен следовать всем повелениям Всевышнего Аллаха, то есть Его запретам и приказаниям.
И вместе с выполнением своих обязанностей по отношению к Всевышнему Аллаху, он должен выполнять свои обязанности по отношению к людям, потому что выполнение их тоже ведет человека ко Всевышнему Аллаху. И только в том случае, когда человек достигнет всего этого, его молитва «Ихдина сират аль-мустаким» станет голосом его сердца, и он достигнет истикамат, стойкости в вере. И только тогда человек будет обращать свое внимание и прилагать усилия к тому, чтобы обрести совершенные человеческие качества. И только тогда человек, находясь в объятиях Всевышнего Аллаха, увидит примеры принятия его молитв. Человек может оставаться на прямом пути только тогда, когда он, проявляя стойкость в поклонении Всевышнему Аллаху, ища только его наставления, взывает к нему одному. और ये खुदा की तरफ जावे किसी गैर की तरफ रुजू न करे. Продолжая эту тему, обетованный Мессия, мир ему, говорил: в молитве должны быть соединены эти два великих имени Бога и человека, и она должна быть обращена только к Богу, а не кому-то другому, будь это даже идол личных страстей человека. Когда человек находится в таком состоянии, он ощутит вкус слов «призывайте меня, я отвечу вам». Сура Аль-Мумин, аят 61. Только тогда, когда человек говорит «Раббун Аллах, мой владыка Аллах», он проявляет стойкость в этом. И проявляет стойкость в этом. То, как сказал обетованный Мессия, мир ему, он получает истинное наслаждение от слов «Удуни астаджиб лакум», «Призывайте меня, я отвечу вам». Но это возможно только при условии проявления человеком стойкости в поклонении Всевышнему Аллаху, когда он считает его своим владыкой и властителем всех сил. को तमाम ताकतों को मालिक समझते हुए उसी को रब समझते हुए उसके आगे झुकना शर्त है. फिर इस बात को बयान फरमाते हुए कि दुआ लोगों के तमाम मरातब पर हावी है, यानी किसी भी मर्तबे का आदमी हो उसे इस दुआ की जरूरत है. आप फरमाते हैं Затем обетованный Мессия, мир ему, объясняя, что эта мольба объемлет людей всех уровней, говорит: сутью всего этого является то, что молитва «Ихдина сират аль-мустаким» спасет человека от всякой кривизны и разъяснит ему суть прямой веры и ведет его от заброшенного дома к садам, где много плодов и ароматов. Чем больше слез и рыданий в мольбе человека, тем больше благословения оказывает ему Всевышний Аллах. Благодаря мольбе пророки обрели любовь всемилостивого Бога, и они ни на один миг не прекращали молиться до самого конца своей жизни. И никому не подобает проявлять небрежение к молитве, даже если это посланник или пророк. Потому что уровни мудрости и наставления бесконечны и не имеют предела, и взоры мудрости и знания не могут постичь их все. Поэтому Всевышний Аллах научил своих слух этой мольбе: «Ихдина сират аль-мустаким», «Веди нас путем прямым», и сделал ее стержнем молитвы, чтобы люди пользовались ее наставлением и посредством нее усовершенствовали тавхид, свою веру в одного и единого Бога, чтобы они всегда помнили об обещаниях Всевышнего Аллаха и были защищены от ширка, то есть многобожия, и многобожников. Духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Рахман здесь поясняет: таким образом, одно из достоинств этой молитвы заключается в том, что она объемлет людей всех уровней, и в этом нет у нее никаких пределов, и невозможно достичь всей ее глубины и всех ее бескрайних пределов. Далее обетованный Мессия, мир ему, говорил: благословенны те люди, которые подобны сведущим людям, которые постоянны в своих молитвах и которые молятся словно бы с израненными сердцами, истекающими кровью, и с душами, проявляющими терпение от своих ран, и с душами нафсин мутмаинна, то есть обретшими покой. То есть они постоянно и с большой болью продолжают взывать к Аллаху с мольбами. Это та мольба, которая содержит в себе благо, мир, твердость и стойкость. И в этой мольбе содержатся многие радостные вести от владыки всех миров. Сейчас говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад: я кратко разъясню вам суть сказанного обетованным Мессией, мир ему.
Возникает вопрос, почему эта молитва необходима для людей всех уровней? Почему же? Потому что она защищает человека от всякого рода кривизны и искажений. На пути человека в засаде сидит сатана, который находится в постоянной готовности ввести его в заблуждение самыми разными способами. А эта молитва, когда она исходит из глубины сердца человека, она защищает его от нападений сатаны и позволяет ему сохранить свою веру. В наше время, когда мир очень далек от веры, эта мольба является очень важной для того, чтобы человек остался на прямом пути. Но это возможно только при условии, что он постоянно просит помощи у Всевышнего Аллаха. Даже если человек исповедует любую религию и, будучи искренним, просит наставления у Всевышнего Аллаха, то Аллах обязательно наставляет его на истинную веру. Более того, такая молитва становится причиной наставления даже атеистов, если они просят Аллаха об этом с добрыми намерениями. Обетованный Мессия, мир ему, в этой связи говорил: пророки обрели любовь всемилостивого Бога посредством этой молитвы. Таким образом, чем больше человек любого уровня будет молиться Всевышнему Аллаху с плачем и рыданиями, тем больше он будет увеличивать человека в благе и наставлении. Так что человеку, претендующему на то, что он верующий, не подобает пренебрегать этой мольбой. Эта мольба необходима даже пророкам и посланникам, потому что степени мудрости и наставления бесконечны. Каждый человек, имеющий связь с Всевышним Аллахом, у Аллаха имеет свой уровень мудрости и наставления. Но поскольку награды Всевышнего Аллаха безграничны, поэтому верующему необходимо все новые и новые уровни наставления. И для этого Всевышний Аллах научил нас мольбе «Ихдина ас-сират аль-мустаким» – «Веди нас путем прямым». И, как сказал обетованный Мессия, мир ему, таухид, то есть исповедание истинного единобожия, становится совершенным тоже благодаря именно этой мольбе, то есть для того, чтобы идти по тем путям наставления, которые Всевышний Аллах установил для нас, надо тоже просить помощи у Него, и только Он может оставить нас в числе наставленных, и никто другой, кроме Него, этого не может. Так что мольба очень совершенно необходима для человека любого уровня. Она необходима для каждого человека, который ищет то наставление, на которое нам указал Всевышний Аллах, и постоянно старается обрести высочайший уровень наставления. Истинно верующим является тот, кто молится постоянно и с болью. Если эта мольба является необходимой для человека любого уровня, то это значит, что она является существенно важной. बस जब ये दुआ हर मर्तबे के लोगों के लिए ज़रूरी है तो इसकी अहमियत भी Рассказывая о важности этой молитвы, обетованный Мессия, мир ему, говорил: седьмым свидетельством истинности суры Аль-Фатиха являются слова «Ихдина ас-сират аль-мустаким» – «Веди нас путем прямым», которые означают: «Наставь нас на тот путь, который является прямым и в котором нет никакого рода кривизны, и утверди, и сохрани нас на этом пути». Разъяснение этой истинности заключается в том, что человек должен просить у Бога прямого пути, чтобы дойти до него. Потому что, согласно естественному закону, чтобы дойти до искомого, необходимо обрести средства, с помощью которых можно получить искомое. И такой закон природы человек должен понимать, что Бог установил для обретения любой вещи. और खुदा ने हर यक अमर की तहसील के लिए यही कानून कुदरत ठहरा रखा है. Таким образом, для обретения искомого сначала надо обрести те средства, с помощью которых человек может обрести искомое, и он должен идти по тем путям, по которым он может достичь своей цели. Когда человек идет по прямому пути должным образом и следует по тем путям, которые являются путями достижения цели, то он доходит до этой своей цели. Но невозможно, чтобы, оставляя те пути, которые являются
являются способами обретения цели, он достиг бы этой цели без них. Более того, с давних времен действует такой закон природы, согласно которому для достижения любой цели есть определенный путь. И до тех пор, пока человек не будет идти по этому определенному пути, он не сможет достичь своей цели. И то, что человек должен обрести посредством труда, усилий, мольбы и рыданий, это и есть сират аль-мустаким, прямой путь. И тот человек, который не прилагает усилий для поиска прямого пути и не беспокоится об этом, в глазах Аллаха является отклоняющимся от прямого пути. И если он желает рая и наслаждений второй жизни, то мудрость Бога ответит ему: «О неразумный, сначала попроси об обретении прямого пути, и затем ты получишь все это достаточно легко». То есть мольба об обретении сиратуль мустаким, прямого пути, в который очень сильно нуждается каждый человек, ищущий истину, она выше всех других молитв. Затем, рассказывая о сути и духе сиратуль мустаким, прямого пути, о том, как верующий может обрести его, обетованный Мессия, мир ему, говорил: суть сират аль-мустаким, то есть прямого пути, который является целью прямой веры, заключается в том, что когда человек начинает любить своего Бога, обладающего всемилостивостью, он должен довольствоваться угождением Ему, он должен вручить Ему свою душу и свое сердце и отдать себя тому Богу, который сотворил человека. Он не должен обращаться с мольбой ни к кому, кроме Него, и он не должен испытывать искреннюю любовь ни к кому, кроме Него, и он не должен делиться своими тайнами ни с кем, кроме Него, и должен просить у Него Его милосердия, Его любви и покровительства. И находящийся в бессознательном состоянии человек должен очнуться и должен выпрямиться при ходьбе и устрашиться всемилостивого Бога. Любовь к Богу должна наполнить всю его сущность, чтобы Всевышний человек чтобы Всевышний Аллах помог ему и сделал твердой его убежденность и веру. И тогда человек всем своим сердцем, всеми своими желаниями, всем своим разумом и каждой частицей своего тела, и всей своей землей, деятельностью и плодами своих трудов полностью склоняется к Нему и отвращается от всего, кроме Аллаха, и он не видит ничего, кроме своего владыки, и следует только своему возлюбленному Богу. Таким образом, посредством мольбы, где нас сират аль-мустаким, веди нас путем прямым, с которой должен обращаться к Аллаху каждый истинно верующий, можно обрести и мир, и веру. Но, как сказал обетованный Мессия, мир ему, человек должен приложить для этого усилия и очнуться, выйдя из своего бессознательного состояния. Потому что небрежение к религии является бессознательным состоянием человека. Он должен очнуться и выйти из этого бессознательного состояния и искать Бога. В каждой вещи надо искать любовь ко Всевышнему Аллаху. Когда вы достигнете такого состояния, ваш мир тоже станет вашей верой, и все дела человек будет делать ради обретения благоволения Всевышнего Аллаха. Далее обетованный Мессия, мир ему, говорил: для того, чтобы остаться на исламском наставлении, мусульманин должен заботиться о 3 вещах, потому что без них невозможно обрести наставление. Хазур поясняет, эти 3 вещи указывают на то, какого наставления верующий должен просить у Бога. Самым первым является священный Коран, книга Аллаха, выше которой у нас нет никакого достоверного писания. Священный Коран — это Слово Бога, и он чист от сомнений и подозрений. Второе — это сунна, и по-нашему это означает образ действий только святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который проявился с ниспосланием священного Корана и продолжался всю его жизнь и всегда будет сопровождать священный Коран. Другими словами, можно сказать, что священный Коран является словом Всевышнего Аллаха, а сунна является действиями посланника Аллаха. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним.
Из древних времен обычаем Аллаха является то, что когда посланники Аллаха приносят слово Бога для наставления людей, то они дают толкование этих слов Бога посредством своих действий. Хазур здесь поясняет, то есть их действие является толкованием повелений Всевышнего Бога, чтобы слово Бога стало ясным для людей, и у людей не осталось никаких сомнений. Пророки сами действуют в соответствии со словами Бога и призывают других делать то же самое. कॉल पर आप भी अमल करते हैं और दूसरों से भी करवाते हैं। और तीसरी चीज़ तीसरा हदायत का जरिया हदीस है। और हदीस से मुराद हमारी वो आसार हैं कि जो किस्सों के रंग में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीबन 150 बरस बाद मुख्तलिफ रावियों के जरिए से जमा किए गए। Третьим средством наставления является хадис. И по-нашему хадисами являются те повествования, которые передали разные повествователи, которые были собраны почти через 150 лет после святого пророка мир и благословения Аллаха да пребывают с ним. И те хадисы, которые не противоречат священному Корану и Сунне, являются достоверными хадисами и средством наставления для верующего. Подобно представителям Ахли Хадис, мы не верим, что сунны и хадисы – это одно и то же. Эти слова обетованного Мессии, мир ему, являются подробным планом действий для наставления верующего. Когда бы верующий не молился об обретении наставления, он должен помнить об этих вещах и искать в них наставления, и тогда они приведут его к истинному наставлению. И затем связь этого человека со Всевышним Аллахом станет прочной. Иногда некоторые люди начинают следовать пирам и дервишам. Ко мне пришли жалобы о том, говорит Хазур, что под влиянием мусульман не Ахмади, некоторые мусульмане Ахмади обращаются к пирам и дервишам с просьбой помолиться за них, а сами молятся мало. Есть такие люди, которые верят в магию и колдовство, и что они попали под их воздействие и идут к другим людям, к неахмади, чтобы они избавили их от этого. Это означает, что в некоторых людях остается невежество до такой степени, что они не обращают внимания на свои дела и свои молитвы. И это очень неправильно, говорит Хазур. По милости Всевышнего Аллаха, среди мусульман Ахмади таких людей очень мало, в то время как у других ширк многобожий достиг своего пика, хотя эти люди считают себя и верующими, и мусульманами. В другом месте обетованный Мессия, мир ему, говорит: в священном Коране ислам назван истикамат, стойкость. И он учит молитве: «Ихди нас сират аль-мустаким, сират аль-лазина амта алейхим». «Веди нас путем прямым, путем тех, которых осенил ты благодатью». То есть сохрани нас на пути стойкости. Истикамат, ибо стойкость является тем путем, по которому человек должен постоянно идти, будучи наставленным. В священном Коране ислам называется истикамат, стойкость, потому что верующий молится о том, чтобы Аллах наставил его на путь тех людей, которым он даровал вознаграждение и для которых были открыты двери небес. Знаете, что положение стойкости каждой вещи можно понять, глядя на ее коренную причину. А основная причина создания человека заключается в том, что он создан для поклонения Всевышнему Аллаху. Положение стойкости человека состоит в том, что поскольку он создан для постоянного повиновения Богу, он должен вручить себя Ему. И когда он вручит себя Богу со всеми своими силами и способностями, то на него непременно будет ниспослана награда и милости Бога, которые, другими словами, можно назвать чистой жизнью. Подобно тому, как при открытии окна на солнечную сторону в комнату проникают солнечные лучи, также, когда человек со всей искренностью предстает перед Богом, и между ними не остается никаких преград, на него низводится духовный свет, который освещает его, очищает его от всей внутренней нечистоты, и он становится совершенно другим человеком и духовно преображается. और जब वो तमाम क़वा से खुदा ताला के लिए हो जाएगा तो बिलाशुबा उस पर इनाम नाजिल होगा जिसको दूसरे लफ्ज़ों में पाक ज़िंदगी कह सकते हैं। जैसे कि तुम देखते हो कि जब आफताब की तरफ की खिड़की खोली जाए तो आफताब की शुआएं ज़रूर खिड़की के अंदर आ जाती हैं। ऐसा ही जब इंसान खुदा ताला की तरफ बिल्कुल सीधा हो जाए और उसमें और खुदा में कुछ हिजाब न रहे, तब फिलफौर एक नूरानी शोला उस पर नाज़िल होता है और उसको मुनव्वर कर देता है और उसकी तमाम अंदरूनी गलाज़त धो देता है
तब वो एक नया इंसान हो जाता है और एक भारी तब्दीली उसके अंदर पैदा होती है। तब कहा जाता है कि इस शख्स को जिंदगी हासिल हुई। И тогда говорится, что человек обрел чистую жизнь, и местом обретения этой чистой жизни является этот мир. На это указывает Всевышний Аллах в следующем аяте. А тот, кто слеп в этой жизни, тот будет слеп и в жизни будущей. Сура Бани Израиль, аят 73. Затем, разъясняя то, зачем человек должен следить, чтобы его молитва Ихдина Сират аль-Мустаким была принята, обетованный Мессия, мир ему, говорит: для всех мусульман, когда они читают слова молитвы Ихдина Сират аль-Мустаким, веди нас путем прямым, необходимо помнить о словах «Ияка нагбуду», «Тебе одному мы поклоняемся», потому что они стоят перед словами «Ияка настоим», «К Тебе одному взываем о помощи». Так что благодарность Аллаху надо проявлять действиями, и этот смысл содержится в словах «Ихдина Сират аль-Мустаким», «Веди нас путем прямым». Хазур поясняет, это означает, что слова «Ихдина Сират аль-Мустаким», «Веди нас путем прямым» являются толкованиями необходимости выражать благодарность Аллаху в действиях. То есть перед мольбой... Да, далее обетованный Мессия, мир ему, говорит: перед мольбой надо позаботиться об очевидных средствах достижения цели. И затем человек должен обратиться к Аллаху с мольбой. Прежде всего, надо исправить ошибки в своем вероисповедании, свою нравственность и свои привычки. И затем обратитесь к молитве Ихдина Сират аль-Мустаким, «Веди нас путем прямым». Только в этом случае Всевышний Аллах примет вашу молитву. Хазур, пятый халиф обетованного Мессии, поясняет: таким образом, прежде чем всего надо исправить ошибки своего вероисповедания и избавиться от тех нововведений и неправильных традиций, которые проникли в религию, и придерживаться того вероучения, которое является истинным исламом, а затем надо исправить и улучшить свою нравственность и свои действия. Далее обетованный Мессия, мир ему, говорит: научив нас молитве Ихдина Сират аль-Мустаким, «Веди нас путем прямым», Всевышний Аллах пожелал, чтобы человек обязательно следил за тремя вещами. Во-первых, за состоянием своей нравственности. Во-вторых, за состоянием своей веры. И в-третьих, за состоянием своих действий. В общем, человек должен исправить и улучшить свое состояние посредством способностей, дарованных ему Богом. И затем он должен молиться Всевышнему Аллаху и просить его о помощи. Хазур вновь поясняет, это означает, что человек должен использовать свои способности и силы, которые даровал ему Всевышний Аллах, например, свой разум и свое понимание вещей, посредством чего он должен исправлять и улучшать самого себя, и затем он должен просить о помощи Всевышнего Аллаха, говоря: «Я использовал все свои способности, которые ты даровал мне, теперь наставь меня, потому что без твоей помощи невозможно обрести наставление». Это не означает, что человек исправляет и улучшает свое состояние, что он не должен молиться. Он должен молиться всегда, даже когда старается исправить себя, используя свои силы и способности. Молитва Ихдина Сират аль-Мустаким, «Веди нас путем прямым», совершается посредством языка, сердца и действий. То есть человек должен произносить молитву языком, и его сердце должно ощущать это, и каждый поступок человека должен являть это. И только в этом случае молитва Ихдина Сират аль-Мустаким, «Веди нас путем прямым», станет для него поистине действенной. И когда человек молится Богу о том, чтобы стать праведным человеком, он испытывает стыд. Но это та мольба, которая может избавить его от всех затруднений. Хазур поясняет, когда человек языком признается своей слабости и своем бессилии перед Богом, его сердце тоже будет склоняться к этому. Конечно, когда человек старается стать праведным человеком, то, естественно, когда он будет просить помощи у Всевышнего Аллаха, он будет стыдиться, и это будет двойным действием. Вместе с мольбой он будет предлагать и усилия для достижения своей цели. И когда будет молиться, вместе с этим будет прилагать усилия для своего исправления, языком, сердцем и собственными действиями. И ему будет стыдно, когда он будет думать о том, что он просит Всевышнего Аллаха наставить его на прямой путь, в то время, как он еще не исправил самого себя, не сделал все для этого.
Затем обетованный Мессия, мир ему, говорил: молитва «Ихдина сират аль-мустаким», «Веди нас путем прямым», объемлет все мирские и духовные нужды, потому что в любом деле, если не обретен прямой путь, невозможно ничего добиться. Эта молитва «Ихдина сират аль-мустаким», «Веди нас путем прямым» необходима не только для духовных целей и вещей, но и для удовлетворения мирских нужд. И врачу, и земледельцу, каждому человеку необходим прямой путь в своем деле. Хазур поясняет, то есть, будь это врач или земледелец, или любой другой человек, он нуждается в прямом пути для своего дела. Если этого прямого пути нет, то и в его деле проявится недостача. Наилучшей молитвой является сура Аль-Фатиха. Это та молитва, которая содержит в себе суть всех молитв. Когда земледелец научился земледелию, он достиг прямого пути в земледелии. Когда он достиг прямого пути в земледелии, он достигает успеха. И когда врач завершает свою учебу, после этого он проходит обучение в ординатуре, где работает вместе с опытными врачами. Таким образом, проходит все этапы в своем деле и обретает прямой путь для своей профессии. И таким же образом действуют люди в любой другой профессии. Таким же образом вы ищете прямой путь, ведущий к Богу. И для этого надо приложить усилия, и затем молиться. И молитесь следующим образом: «О мой Бог, я являюсь Твоим грешным, никчемным слугой, наставь меня». И просите у Бога удовлетворения ваших самых малых и самых больших нужд без стыда, потому что Он и есть истинно дарующий. Наиболее праведным является тот, кто больше всех молится. Истинное добро заключается в том, что молиться больше. आला सब हाजतें बगैर शर्म के खुदा से मांगो कि असल मोती वही है। Как я уже сказал, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, для того, чтобы избавиться от какого-то беспокойства или воздействия какой-то магии, или для того, чтобы были приняты молитвы, не надо посещать могилы пиров и факиров. Если слуга Божий, будучи искренним, поклоняется Всевышнему Аллаху, то пусть он знает, что Всевышний Аллах и является тем, кто удовлетворяет все нужды человека. खालिस होकर अपनी हालतों की दुरुस्ती करते हुए अगर बंदा खुदा ताला के आगे झुके तो वही है जो तमाम हाजत इंसान की पूरी करने वाला। फिर आप फरमाते हैं नमाज का जो मोमिन की मिराज है, मकसूद यही है, इसमें दुआ की जावे। Затем обетованный Мессия, мир ему, говорил: суть молитвы, которая является вознесением верующего, состоит в том, чтобы обращаться к Аллаху с мольбой. Поэтому в молитве верующий взывает к Аллаху с мольбой: «Ихдина сират аль-мустаким», «Веди нас путем прямым». И это матерь всех молитв. Хазур поясняет, обетованный Мессия, мир ему, здесь говорит, что, будучи искренним, молитесь, взывая к Аллаху с мольбой: «Ихдина сират аль-мустаким», которая является матерью всех молитв. फिर आप फरमाते हैं कि इंसानी ज़िंदगी का मकसद और गरज सिरात मुस्तकीम पर चलना और इसकी तलब। Молитва является вознесением, мигранжем верующего, и мольба Ихдина сират аль-мустаким, «Веди нас путем прямым», является матерью всех молитв. Если вы обращаться будете к Аллаху с этой мольбой, то Он откроет для вас дверь всех милостей. Далее обетованный Мессия, мир ему, говорит: главная цель и суть человеческой жизни заключается в том, чтобы найти прямой путь и идти по нему. Это та главная цель и суть жизни, к которой должен стремиться каждый человек и каждый верующий. И об этом говорится в этой суре Аль-Фатиха следующим образом: «Ихдина сират аль-мустаким, сират аль-азина, эн амта алейхим». «Веди нас путем прямым, путем тех, которых осенил ты благодатью». Это та мольба, которая читается в каждом ракате каждой молитвы. И это свидетельствует о ее важности. Наша община должна помнить, что главная цель этой мольбы состоит не в том, чтобы произносить эти слова подобно попугаю, не понимая этих смыслов. Эта молитва является безошибочным и действенным рецептом, и мы должны сделать ее своим основным принципом и амулетом. В этом аяте содержится просьба об обретении 4 качеств.
Если человек обретет эти 4 качества, то он выполнит свои обязанности обращения к Аллаху с мольбой о помощи и свои обязанности по отношению к людям. И этим он выполнит свои обязанности в отношении использования тех сил и способностей, которые даровал ему Всевышний Аллах. Здесь речь идет о тех 4 качествах, о которых говорится в словах «Сират аль-Лазина ан'амта алейхим», то есть путем тех, которых осенил ты благодатью. Этими качествами являются пророчество, правдивость, мученичество и праведность. Я хочу сообщить вам также, что есть много таких людей, которые хотят обратить это качество посредством вазифов и вирдов, которые они сами придумали. Но я хочу сказать вам, что тот метод, который не использовал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является бесполезным. Может ли быть кто-то более знающим, обладающим большим опытом, чем святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в котором соединились все совершенные качества пророчества? Тот путь, которым он следовал, является самым верным и коротким. И оставляя этот путь, изобретать какой-то другой путь, каким бы радостным он ни казался, по-моему, является гибельным. И это явил мне Всевышний Аллах. То есть обретение тех качеств, которыми обладают те, кого облагодетельствовал Всевышний Аллах, и на которых он указал в словах «Сират аль-Лазина ан'амта алейхим», является целью каждого человека. И наша община должна обращать на это особое внимание, потому что Всевышний Аллах созданием этой общины пожелал создать такую общину, которую создал святой пророк. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, чтобы в последние времена эта община свидетельствовала об истинности священного Корана и святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. В другом месте обетованный Мессия, мир ему, говорит: «Знайте воистину, Всевышний Аллах не может быть доволен человеком, и человек не может дойти до него до тех пор, пока не начнет идти по прямому пути. И это может быть только тогда, когда человек узнает сущность и атрибуты Всевышнего Аллаха и начинает идти по тем путям и действует в соответствии с тем руководством, которое вызывает довольство Аллаха и угодно ему. Поскольку это крайне важно, то человек должен отдавать предпочтение вере перед миром». В другом месте обетованный Мессия, мир ему, говорит о всеобъемлющности этой молитвы. «Ихдина сират аль-мустаким». Надо помнить, что Всевышний Аллах в суре Аль-Фатиха научил нас молитвы «Ихдина сират аль-мустаким», «Сират аль-лазина ан'амта алейхим». «Веди нас путем прямым, путем тех, которых осенил ты благодатью». Произнося слова этой молитвы, человек должен заботиться о 3 вещах. Во-первых, он должен включать в нее все человечество, чтобы Аллах наставил всех людей на прямой путь, и они тоже получали вознаграждение Всевышнего Аллаха. Во-вторых, он должен включать в нее всех мусульман. И в-третьих, он должен включать в нее всех присутствующих в мечети. Таким образом, если в нем будет это намерение, все человечество будет включено в его молитвы, и это угодно Всевышнему Богу. Потому что в той же самой суре Аль-Фатиха Всевышний Аллах назвал себя Раббиль Алямин, владыка всех миров, что свидетельствует о его сочувствии ко всем, включая даже животных. Затем он называет себя Рахман, всемилостивый, и это имя побуждает сочувствие всему роду человеческому, потому что милость предназначена для всех людей. Затем он называет себя Рахим, милосердный, это имя побуждает сочувствие и симпатии к верующим, потому что слово Рахим связано исключительно с верующими. Затем он называет себя Малик Яумиддин, владетель судного дня, и это имя побуждает к симпатии к присутствующей общине, потому что Яумиддин, судный день, является тем днем, когда все общины будут представлены перед Всевышним Аллахом. Это описание того, что присутствует в этой молитве. Таким образом, ныне стало известно, что в эту молитву включается все человечество, и таков основной принцип ислама. Он доброжелателен ко всем. В другом месте обетованный Мессия, мир ему, говорит: «В аяте ихдина сират аль-мустаким», «Веди нас путем прямым», указывается, и человек побуждается к тому, чтобы молиться об обретении истинного понимания сути вещей. Всевышний Аллах словно учит нас тому, чтобы мы просили у Него в молитве, чтобы Он раскрыл нам суть своих атрибутов, и чтобы Он причислил нас к числу своих благодарных слуг, потому что прежние народы стали слепы к атрибутам Аллаха, Его вознаграждением и Его довольству, и потом они впали в заблуждение. Они тщетно прожили дни своей жизни в таких делах, которые все больше и больше увеличивали их в грехах. И в результате на них обрушился гнев Божий, их охватило унижение и позор, и они были причислены к погибшим.
ऐसे अमाल में ज़ाया कर दिए जिन अमाल ने उन्हें Всевышний Аллах указывает на это в своих словах. «Гаэль магдуби алейхим» — не тех, которые вызвали гнев. Из контекста священного Корана известно, что гнев Всевышнего Аллаха обрушивается только на тех, которые до этого были облагодетельствованы им, но они впали в заблуждение и стали грешниками. Хазур поясняет, это то, над чем следует глубоко размышлять. Как сказал обетованный Мессия, мир ему, гнев Аллаха обрушивается на тех, кого он до этого облагодетельствовал. Если человек считает, что Аллах облагодетельствовал его, то он должен жить, страшась его гнева. Далее обетованный Мессия, мир ему, говорит, в этом аяте слова «Магдуби алейхим», те, которые вызвали гнев, означают тех людей, которым Всевышний Аллах не спаслал свои особые благодеяния и благословения, но они ослушались его и последовали своим страстям, и забыли о выполнении своих обязанностей по отношению к Богу и были включены в число отрицающих Бога. А слово «залин» заблудший означает тех людей, которые намеревались идти по прямому пути, но из-за отсутствия верного знания, озаренного светом, отсутствия у них истинного понимания сути вещей и отсутствия у них молитв, защищающих и дающих силы творить добро, и даже более того, из-за того, что над ними одержала верх вера в ложные прознаменования, в которые они склонились, они сбились с верного пути и забыли источник истины. Хазур, пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад поясняет, как я уже сказал, в наше время некоторые мусульмане тоже склонились к этому. И они стали заблудшими и не дали возможности своим мыслям познать ясные и открытые истины. И остается только удивляться их мыслям, их разуму, их взглядам, потому что объявили допустимым в отношении Бога и Его творений то, что никак не может принять истинная природа человека и сердце, освященное светом Божьего наставления. Они не понимают, что шариаты, законы Бога на самом деле служат цели исцеления человеческих натур. И эти шариаты являются помощниками природы человека, они противоречат ей. Очень жаль, что эти люди пренебрегают путем правдивых. Эта цитата была взята из книги обетованного Мессии «Мир ему, чудеса правдивых», написанных на арабском языке. Так что в наше время те люди, которые не верят в обетованного Мессии Махди, мир ему, имама времени, являются, увы, заблудшими. Пусть же Всевышний Аллах сделает нас искренне молящимися Ему и никогда не сделает нас теми, на кого после того, как они обрели наставление, обрушился гнев Всевышнего Аллаха, из-за того, что они стали заблудшими, и тем самым они погубили свою жизнь в этом мире и жизнь будущую. Пусть Всевышний Аллах дарует нам истинные знания о себе и всегда ведет нас по прямому пути. Пусть Он сделает этот Рамадан средством продолжения Его милости к нам и средством нашего развития в наставлении, и сделает так, что мы всегда были поклоняющимися только Ему одному. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر